Господа, всех приветствую. Меня зовут Дмитрий, и я открываю новую рубрику нашего канала DIY. В ней мы будем собирать какие-то интересные вещицы. В данной серии мы будем собирать целый камин. Но не настоящий, конечно же, а имитацию камина. Мы будем применять обычные материалы, которые можно купить в любом магазине. Это ДСП, обычно ДСП ламинированная, гипсовая лепнина и, конечно же, декоративная штукатурка. Куда же без нее? Мы заранее уже нарезали все детали камина, и теперь остается только их собрать вместе при помощи шурупов и шуруповерта. Раз у нас все уже готово, мы можем приступать к работе. Поехали! Закончилась сборка всех частей камина, и теперь мы можем приступать к монтажу гипсовых изделий. А монтаж лепнины производится с помощью жидких гвоздей. Следующим этапом мы замазываем все щели, которые образовались в момент подгонки деталей друг к другу. Это в дальнейшем даст опрятный внешний вид для нашего будущего камина. После того, как шпаклевка высохла, мы тщательно вышкуриваем все дефекты и неровности. Итак, следующим этапом мы наносим декоративную штукатурку на все поверхности камина, придавая легкую фактуру. Хотя в топке камина и не будет гореть настоящий огонь, но мы все равно решили ее отделать с помощью плитки, которая похожа на настоящий кирпич. Дальше наша локация переходит на улицу, потому что мы приступили к покрасочным работам. Первый слой мы красим краской, которую мы заколеровали заранее в светло-желтый цвет. Когда краска полностью высохла, мы применяем лиссирующий состав коричневого цвета, который создаст эффект патины.
Следующий этап – это золочение потали. Чтобы нанести поталь на гипсовые изделия, мы наносим специальный клей на поверхности, где должна лечь поталь. Немножко выжидаем, когда клей прихватится, так сказать, и наносим поталь. С помощью кисточки убираем все излишки потали. Итак, наш замечательный камин готов, и это очень сильно радует меня. Получилось у нас или нет, пишите в комментариях, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем пока и до новых встреч!